Разберем, что это значит, вот сказал Богдан. Но прежде чем мы это сделаем, проведем один эксперимент. Сейчас я вам кое-что покажу. Мне нужен один доброволец. был первый. Вот у нас есть такие незатейливые материалы. сито. У нас есть сито. А, У нас я есть это, сито. это Нет, это обычная водичка. твоя если... задача сейчас туда лечь водичку. <laughs> <laughs> Смотрите, в сите что-то остается? Покажи, ребята. Да да. да, да. Что-то осталось? Да. Ну, а много воды осталось? Нет. Нет. А если Миша будет сейчас еще больше лить воду? Ленишь? Ой, может, что-то остается? Нет. Ну, все, нет. все хватит. Спасибо. Что это значит? Все проходит, ничего не остается. Так что же выходит, что если получать больше, 5 тысяч или 10 тысяч или 20, и ничего не сохранять, деньги будут оставаться? Нет. Говорила нет. нет. Будет оставаться пустота. Да? То есть Ничего нет. Так что же получается, что Богатые люди это не те, кто зарабатывают больше, а те, кто что делают? Сохраняют. Совершенно правильно. И вот, как уже говорил да? А если сохранять все время десятую часть своего дохода, то со временем накапливается большая сумма денег, которая называется капитал. И именно вот это отличает богатых людей от бедных. Потому что даже если вы будете зарабатывать большие деньги, а вы уже видели, как это бывает, да, но ничего при этом не сохранять, деньги будут уходить, вы будете тратить их под ноль. Так же самое вот заработали 5 тысяч, потратили, ничего не осталось. Okay. Да, потом... okay. Я и сам а вкладываю, а Это означает я это богатый. Если ты правильно вкладываешь, то да. Если эти деньги работают, да, под процентами, вы уже знаете что... В принципе, да. Но это отдельные есть еще правила. Мы будем еще попозже об этом говорить. Но первое, то, что нужно денег для того, чтобы вложить, да, вот как ты говоришь. Тебе же нужно их откуда взять, сохранить. Хорошо. Второе э -э правило – это отложить на мечту.